На панели у нас расположены регулировки. Это у нас идет вольтаж. Также у нас идет ампераж и регулировка скорости подачи проволоки. Индуктивность можно регулировать. Соответственно, вы регулируете шов либо холодный, либо горячий. И идет регулировка у нас отжига проволоки. Также у нас идет два табло, где показывается вольтаж и ампераж. Переключатели режима сварки на ММА либо на МИГ. Также у нас идет переключатель на комбо-рукав. У нас есть выход. При желании клиент может докупить себе комбо-рукав и варить проволокой с этого рукава. И на обычную, которая у нас идет в комплекте на МИГ-15. Также у нас очень удобно сделано, что вынесена кнопка подачи проволоки, когда вы заряжаете сам аппарат. Прямо на панели нажали, и проволока выходит. У нас идет кабель, это масса. То есть при подключении, если варим обычной медненкой, то подключаем к минусовой клемме. Если же мы варим порошковой, либо нержавейкой, либо алюминием, то мы ставим на полярность плюсовую, то есть обратной полярности. Дальше. По механизму подачи проволоки. Очень большой плюс у нас идет механизм подачи проволоки металлический. Очень надежный механизм, который стоит не на первых аппаратах фирмы Redba. У нас стоит уже в комплекте ролик на 0,8 и на единичку. Также заряжается на 5-килограммовой проволокой. Также можете, очень удобно сделано, можете заряжать сюда килограммовую проволоку. То есть у нас идет под отверстие 500 либо 200. Вот так клиент может снять. Вставили сюда либо килограммовку, либо пятерку вставили и очень удобно затянули. Сзади у нас идет выход для подключения газа. И также у него идет вентилятор для принудительного охлаждения. Все.